Вот это А кто там смотрит канадский НХЛ? Вот вам НХЛ. Мечна Хоккейная Лига Виннити. Стабильный, цикавый, надежный чемпионат. Несмотря на все, что происходит вокруг. Пожалуйста. 3-3. 3-3 на табло. Даже я пересматриваю еще, взглядываюсь, неужели такое может быть? Конечно, может. Потому что Арсенал, команда, видите, показывает. А Тиросу где-то вот не везет, если вспомнить штангу. Ну и эти вылучения тоже нелепые все-таки получаются. Конечно, в Мэнсисте команда же не может играть долго. Поэтому тут Кидок. Пошла начинашка. Неужели 3-3? 2-30 до 50. Идок. Заблоковал нижний кут Сергей Студинский. И шайба именно туда и пыталась просочиться. Классные ролики будут, посмотрите. Но они не сразу, видите, еще много еще не выпущенных там уже с опозданием 25 дней. Как работает система? Не ну, все сразу. Руслан, хорош, хорош, набирает форму, но пока толку мало, надо забивать, Кирасу, забивать надо. Ой-ой-ой! Всех обводит, всех накручивает и зарабатывает вылучение. Откройте, Паша, Паша, здесь откройте, Паша. Паша, здесь откройте, пожалуйста. Заходи. Арсенал здесь. Арсенал. Арсенал тут, тут. Сергей. Барабан, минута осталась. Да, уже там. Кто Заложите здесь? то Вот ты зря. Кто здесь? Тут наша лавочка. Тут. Перейдет, да, по инструкции. По регламенту и порядку. Так. 3-3, хвилина 34. И нарада, нарада. А что сейчас будет? А сейчас что будет? Сейчас будет. в меньшинстве? Сейчас ничего страшного. Да. Будем посмотреть. Посмотри. Как город в Одессе. Будем посмотреть. Ой, три минуты.